они, может быть, и обратили бы на это внимание, если бы на скрининговом мониторе было написано апноэ тяжелой степени, если бы сам пациент на это пожаловался. Но вот в рамках допроса с пристрастием, мне кажется, этим занимаются немногие. Но вот вы знаете, а мне кажется, что если бы они понимали значимость и связь с тем, что они собираются лечить, то они бы об этом спрашивали, потому что вот именно называется «не читал, но осуждаю». То есть, если бы они понимали, что невозможно справиться с артериальной гипертензией, Да. не выявив вот это, что это ультимативно, они, наверное, бы спросили.